космонавт. Ты вол, ты вей, округлый, плотный, клубится возле сердца и воет, воет, воет. Ты раб своих желаний, которые несносны, спиральной стружкой выворачивают тело, не просто уплощая, сжимая, а десятками гнетущих атмосфер, как тело космонавта в перегрузках уподобляется двухмерному листу, и сила тела должна равняться силе атмосфер, сжимающих дыхание и плоть, лишь для того, чтобы восстановить трехмерность свою и выжить. Осилить может редкий, но ртутной массой, вырываясь вперед, вовне, и тело проверяя на разрыв. О, каково сопротивление материала! Чужой стремится вырваться наружу. Он не чужой, прими его, он твой. Он не чужой, прими его, он ты. Космонавт.